В прошлый раз в роликах наших мы рассказывали о том, что будем срезать порог. В целом мы это осуществили. Срезали под окном где-то порядка 15 сантиметров, чтобы у нас подоконник совпадал со столешницей и переходил дальше уже к холодильнику. То есть у нас будет П-образная столешница. Тоже эксперимент. Будет 2 шва. Осталось только определиться, будет ли она стоить 50 тысяч, будет ли она стоить 100 тысяч, будет она стоить 200 тысяч. Это зависит от материала.